Арни слышит вертолет, не может понять, где он. Где Арни вертолет? Где летит? Непонятно. Я тоже смотрю на небо. Не видно. Это сбоку над деревней пролетает, наверное. Сейчас посмотрим. Один раз только мы видели, как он прошел в одну сторону. Вон он. Вот он. Видим. Так, вот этот все время летает. Санитарный, наверное. Каждый день, между прочим. Каждый день в это время туда, на юг идет. Вечером часа 4 возвращает. Сегодня ветер такой сильный. Полетный день, не полетный. Дальше. Ну, хорошо. Ну, счастливого пути. Да, Арни? Проводили мы его.